С вами сегодня Марина Космос, и сегодня мы с вами поговорим о Джастине Бибере. И я немного не понимаю, почему люди обсырают его. Честно говоря, мне Джастин Бибер как певец и как человек не нравится. Но это не повод его обсырать и его всех фанатов. У меня друзья слушают Джастина Бибера. Я к этому отношусь нейтрально. Слушают и слушают. Это их дело, ихняя жизнь. Не надо их обсырать и, и думать, что они такие прерываться на то, что слушают Джастина. Мне тоже нравятся пара его песен. И что меня на кол надо посадить, что ли? Я не понимаю тех людей, которые обсырают его и обзывают всех его фанатов. Это глупо со стороны людей. У каждого разные вкусы и разные взгляды на жизнь. Никогда не обижайте других людей. Всех люблю. Пока с вами была Марина Косп.